привет, с вами Влад. И сегодня я играю в 99 ночей в лесу, ем одни лишь стейки. Больше мне ничего есть нельзя. Мне нужен какой-то нормальный игрок. Да почему я с этими не хочу просто? Может кто-то зайти, у кого хотя бы класс есть. Просто класс. Ничего больше не требую. Вообще. Мне нужен только класс. Пусть хотя бы тот зайдет ко мне. Там хотелось бы. Ну вообще пусть заходит тот, у кого меньше. Хотя бы 10 дней есть. Ну просто 10 дней это слишком мало. Ладно, побежали, все. О, она уже зарубила. Ну хорошо. Буду рубить дерево пока что. Сразу говорю, я спасу, наверное, в первый день ребенка. Да, специально. И кровать тоже, наверное, поставлю в первый день. Так, карту надо поставить первый. Ладно, пошли ребенка спасем уже тогда. Можно его спасти. Куда? Сейчас посмотрю. Вот в ту сторону. Бежать надо. Ну, уже его вижу даже. Так, открываю сундук. Интересно, что мне выпадет? Мне третий раз подряд. Если что, просто я это видео снимаю уже раз третий, четвертый. Мне третий раз подряд выпадает копье. Сейчас я этих волков сюда приведу. Бамс. Не попал. Ты что ж такое? Этот волк просто уходит каким-то образом. Отлично. Есть. Отлично. Ой. Так, ведем их просто на базу. Мой тиммейт уже умер. Просто осталось их добить. Вот таким образом. Бабам. Бабам. Так, ну он уже вышел, ну ладно. Все равно. Готово. Ем я, кстати, повторяю, только одни стейки. Вот для меня запретная еда. Это марсель, морковь и все такое. Тыквы я тоже, к сожалению, есть не могу. Тортики могу, потому что это уже так идет, более нейтральная, я бы так сказала, еда. Ну все, пойдем на базу. Вот еще стейк один есть. Тут я бы кроличью лапку с первого раза. Реально с первого. Бам. Так, малыша спасли. Все, можно теперь нарубить дерево для кровати. Рубим.
Ну ладно, я пока что прокачаю верстак до 3-го уровня и костер. Костер до 5-го уровня. Вот у меня уже 34-й день. И иду спасать 3-го ребенка. Ну, как видно, я его сразу не спасу. Мне тут придется переночевать немножко. Так, надо убить волка. Да, у меня, кстати, очень много патронов. И покушать стейк. Напоминаю, мне только стейки можно есть. Вот я их и ем. Так, мне это нельзя, я уже забывать начинаю иногда. Мне только стейк можно. Ой. Безопасное местечко. Все, я тут побуду в безопасном месте. Ой, зелье выпало, наконец-то. Ой, а как это? Да что ж такое? Все, до свидания. Да что ж такое? Да что это такое, а? Да что? Почему? Как это? Да почему он меня царапает? Нет. Только не это, только не это. Ура! Чуть не умер. Что у меня тут есть? А, 2 канистры. Неплохо. Хотя бы 40% костра будет. Так, что я скрафтить тут могу? Что мне нужно? Ускорялку давайте скрафтим, чтобы бегать быстро. Так, побежали вон в ту сторону. Придется подобрать стейк и съесть его по дороге. Ням. Так, вон туда бежим. Надо бы от волка, конечно, оторваться. Надеюсь, он забыл уже про меня. Нет, не забыл. Ладно, придется сделать вот так. А вон там и волк. Ну, не волк, а этот. Ну что, все, давайте. Нет, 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 нет! Ну, у меня, как видите, не получилось немного прожить эти 100 дней. Я упал случайно. Всем пока, спасибо, что смотрели этот ролик.